Смотри, он подписчики. Идеально поджарено маршмеллоу. Я это маршмеллоу хочу подарить вам. Но за это подпишитесь на YouTube канал Марины Фэмили, поставьте лайк и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новый контент. Он у нас 24 на 7. Аккуратненько только. Аккуратно, чтобы не было. Сделайте Максику тоже. Саша. Так вот, Максу. Короче, ему Мы- щас- А где они? Что? Ладно.